Всем привет, ребята! Вы на канале Никита и его друзья. Сегодня я вам покажу, как сделать из бумаги бумажный самолетик. Будем начинать. Сначала нужно вот так вот треугольничком сделать ровно к серединке, чтобы одна на другую не заскакивала. И чтобы был острый кончик. Вот так. Потом вот этот треугольник загибаем на вот этот вот листочек. Должна получиться вот такой вот конвертик, как будто. Потом делаем как в первый раз. Всегда с этим проблемы были. Вот говорю, вот всегда с этим проблемы. И вот эту вот маленькую штучку, вот через камеру, наверное, не видно, ну как, через телефон. Вот этот вот маленький вот треугольничек, видели? Его нужно загнуть. Но если у вас он слишком маленький, ничего страшного. Ну, вы загнули, потом делаем вот так. И у вас должна получиться вот такая, как газель без колес. Интересненькая. Чем интересно, как потом нужно, сейчас я вам все покажу, расскажу. Вот, чтобы ровно вот эта вот линия, ну, сначала она была, смотрите, вот так, нужно, вот, чтобы вот эта линия оказалась на вот этой нижней. Вот это. Вот так загибаем и вторую точно так же. Сначала подровняем носик, чтобы он был остреньким, чтобы хорошо летел. И еще. Вот у нас получился вот такой вот самолетик. И что ж, если вам понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем удачи, всем пока!